Далі говоримо про те, що зараз відбувається в Ізраїлі. До Нас вже долучається військовий експерт, підполковник генштабу армії оборони Ізраїлю Марк Бабот. Вітаємо! Дякуємо, що сьогодні з нами. Здравствуйте, Добрий день. Желаю, як всегда, з каждому інтерв'ю побіді України, вашої важної і страшної війні. Дякую, дякуємо дуже зараз. Вже сьогодні. Зранку ізраїльські військові заявили, що перехопили низку безпілотників, які запустили ран по країні. Що взагалі зараз відбувається в Ізраїлі? Які настрої людей? Ми пройшли тяжологію ніч. Вам к цього не привикають за, за три роки війни. але для нас та ем, сирени звучать майже кожну неділю. В этой ночью звучало три раза. Я лично попал э, под обстрел в Тель-Авиве, но э, тут э, получается так, что каждый раз по 100-150 баллистических ракет ни одна э, система ПВО ПРО не может э, на 100% процентов перекрыть э, такую загруженность, и поэтому в Израиле есть жертвы по-настоящему первый раз за эту за эту войну с Ираном скорее всего женщины две женщины погибли в больнице умерли от смертельных ран ракеты было 6 прилетов в Тель-Авив то есть из 150 все таки 6 это пока еще проверяют прямое ли это попадание или это обломки но тем не менее у нас было около 60 раненых большинство из них легко двое погибших, скорее всего, и четверо тяжело раненых идут сейчас идет идет работа эвалюации. Потом была еще одна сирена ночью, было четыре прилета тоже в центр страны и к утру была еще одна волна атак с каждой из них по примерно 100-150 баллистических ракет. А параллельно этому Постоянно летают беспилотные системы, которые посылаются из Ирана, и израильские ВВС гоняются за ними по периметру страны, на севере, на востоке и на юге. Вот такая ситуация. Служба тыла, естественно, работает в полном напряжении, требует от людей, просит не выходить, не то, что не выходить, но не отделяться от защищенных пространств. У нас, как вы знаете, в большинстве домов есть бомбоубежище, поэтому как бы все-таки легче. Если люди выполняют то, что требуют, то жертв относительно немного. Израиль продолжает бомба, бомбовые удары, бомбовые ракетные удары по Тегерану. Сейчас приоритетно это баллистические цели, то есть это полигоны, это запуски, это э, пусковые установки. Э, их уничтожают. Параллельно этому идут, э, как назвал глава правительства, атаки на национальные цели Ирана. Я надеюсь, что все-таки Израиль, э, снимая перчатки, с которыми он воевал и до этого момента мы уничтожали только военные цели сейчас необходимо перейти к инфраструктурным для того чтобы показать или э, возвратить Иран э, в каменный век это абсолютно необходимо там есть всего 4 или 5 целей главных которые могут это помочь и параллельно идут постоянно есть э, э, группы эскадрильи которые занимаются э, выбиванием ядерной программы Ирана. Вот примерно такие. Это первая цель это наиболее срочная это уничтожить баллистику. Вторая цель это более основательное поразить инфраструктуру и экономику Ирана с тем, чтобы они сели за стол договоров, как требует президент Трамп. А четвертый, может быть, стратегическая цель это уничтожить ядерную программу и в конечном счете, может быть, привести к смене режима. Потому что пока фашистский, исламский, радикальный, шиитский режим находится в Тегеране, Ближний Восток не находится в безопасности. К сожалению, это так, мы это видим последние 20 лет. Наскільки Ізраїль загалом може довго ще атакувати Іран, чи відомо можливо якісь плани від влади вашої країни? Зокрема, до якого моменту ви плануєте якось можливо домовлятися з Іраном, чи можливо влада Ірану, якщо вийде на зв'язок, як далі бачите продовження цієї ситуації? Израиль пробил коридор через Сирию и Ирак до Ирана, и поэтому наши ВВС полностью обнулили э, систему ПВО и ПРО э, иранскую, то есть российскую. И поэтому мы действуем там, наши ВВС действуют над Ираном достаточно свободно. Э, это цель, которая была достигнута в первые э, волны атак. Насчет того, что э, если сейчас, конечно же, Иран прекратит боевые действия и сядет за стол переговоров, то это, я думаю, наихудший результат, который можно ожидать, потому что э, ядерно-ракетная программа все еще не э, обнулена и поэтому, если они сейчас прекратят и подадут и сделают вид, что они идут на переговоры, как требует президент Трамп, то мы практически э, не сделали много. Я надеюсь, что исламская гордость персов не даст им как бы сдаться. И поэтому они продолжат боевые действия. Я надеюсь, что мир США и вообще весь западный мир поймет, что мы боремся сегодня единственное, мы боремся с этим злом на Ближнем Востоке. Вы боретесь с тем же злом, почти с тем же злом в Европе. И пока мир этого не поймет, особенно США, я не думаю, что будет спокойно, потому что вот этот треугольник Москва, Тегеран, Тхиньян — это треугольник зла, который необходимо в конечном счете как-то решить. Израиль делает это уже два года, вы это делаете три года, и за эти два года мы достигли больших успехов в этой войне. Я надеюсь, что так это продолжится. Мы уничтожили прокси Ирана Хизбалу в Ливане. Мы добиваем Хамас в Газе, хотя все еще 53 заложника находится там в руках у этих страшных исламистских террористических организаций, там не одна организация. И остаются хуситы, которых тоже надо как-то действовать для того, чтобы открыть Гармузский пролив, для того, чтобы... Це могло продолжаться. Конечно Звісно очень большая проблема. В нас є ще дві хвилини. Я хотіла запитати, чи розглядають як реальну загрозу з боку Ірану можливість застосування ними ядерної зброї? Чи зараз взагалі про це говорять? Можливо, якось готуються. Я думаю, що цьому дав ненормальний медведів. который написал в своем посте, что я, Израиль как бы, э, имеет возможность эта война перерасти в ядерный конфликт. Именно для того, чтобы это не, прекратилось, не превратилось в ядерный конфликт, Израиль и нанес превентивный удар. Когда наша разведка поняла, что создана военная э, боевая группа для управления ядерным оружием, Израиль в этот момент атаковал, потому что больше продолжать эти... В переговори в кавичках не було можливості. Якщо б ми протягнули ще би 2-3 неділі мир, то у Ірану було б ядерне оружі. Пане Марко. Ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Нагадаю, що з нами Марк Бабот військовий експерт, підполковник генштабу армії оборони Ізраїлю, Із Ізраїлю вмикався до нашого ефіру.